Ты здесь не случайно. Нет, дитя мое, этот момент был написан задолго до того, как ты нажал на это видео. Что-то священное направило твою руку. Что-то вечное шевельнулось в твоем духе. Даже сейчас, когда ты сидишь там и слушаешь, в небесах ощущается божественная дрожь. Ты чувствуешь это. Это тяжесть в твоей груди, это тихое тепло в твоих ладонях, этот тихий голос, шепчущий «остаться». Не уходи. Что-то сейчас изменится, это не эмоция. Это откровение. Вы были называется. Вы были выбраны. И прямо сейчас вас касается сила, которая больше, чем все, что ваши глаза когда-либо видели или ваши уши когда-либо слышали. Вселенная не случайна. Бог не действует по совпадению. Он действует с точностью. Каждая задержка, каждая потеря, каждая слеза, ничто из этого не было напрасным. Небеса готовили этот момент, чтобы что-то налить сверхъестественное в вашу жизнь. Я собираюсь сказать нечто смелое, и я говорю это с авторитетом того, кто создал тебя. Ты стоишь на расстоянии одного вздоха от твоей трансформации. Но ты не должен уходить сейчас. Ты не должен прокручивать этот момент, как будто это просто очередное сообщение в интернете. Потому что это твой час чудес. Прежде чем это видео закончится, в тебе что-то пробудится. Пламя. Ключ. Дверь. И тот человек, которым ты был, когда начал смотреть, уже не будет тем человеком, который уйдет от этого. Да, это звучит невероятно, но благословения, которые приходят, нелогичны. Они не человеческие. Они божественны, необоснованное богатство, внезапная милость, исцеление, которое ставит в тупик врачей, долг, который исчезает без объяснения причин. Вы осмелитесь поверить, что ваша история может измениться в мгновение ока? Потому что так и будет. Но только если ты останешься. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. Есть секрет записано в вашей ДНК, духовный план, заложенный Богом до вашего рождения. И внутри этого плана есть судьба изобилия, а завет богатства и наследование чудес. Я не говорю о символических богатствах. Я говорю о буквальное излияние божественного обеспечения. Денег, имущества, возможностей, восстановления, всякого рода урожая. Но слушайте внимательно, это не просто получение. Это активирующий. А для активации нужно услышать все сообщения. Святой Дух движется даже сейчас через этот экран. Вы можете почувствовать это как покалывание в пальцах, ком в горле, внезапное знание в груди. Вот как священное присутствие Бога подтверждает правду. Не игнорируйте это. Не рационализируйте это. Это духовный сигнал, который тебе призывают из тьмы в свет. Что твое имя отмечено на небесах для высвобождения изобилия. Потому что твоя история миллионера – это не фантазия. Это не заблуждение. Это уже существует, пульсирующий в квантовом поле, вибрирующий в духовном мире, полностью записанный в вечных книгах небес. И единственное, что удерживало его от вас до сих пор, было незнание его сроков. Но теперь время пришло. То, чем я поделюсь в ближайшие несколько минут, потрясет все ваши представления о нехватке, борьбе и задержке. Но прежде чем я раскрою ключ, который открывает вашу дверь, прежде чем я покажу вам, как благословение уже преследует вас, вы должны кое-что пообещать. Оставайся. До самого конца. Потому что последнее откровение, которое я скажу, то, которое актирует ваше наследство, приходит только после путешествия. Бог не выпускает все масла в начале. Он ждет тех,
кто достаточно верен, чтобы следовать, пока самое последнее слово. Вот где открывается дверь. Вот где прорываются шлюзы. И поверьте мне, вам захочется увидеть, что находится за этой дверью. Вы готовы? Тогда вдохните и будьте рядом. Чудо уже началось. Взгляните на свою жизнь на мгновение. Будьте честны. Разве не было всегда ощущения, что что-то не так? Как будто вы были предназначены для большего. Как будто ваши руки были созданы, чтобы держать больше, чем счета и тяготы. В вашей груди тихая боль не только от нехватки денег, но и от тяжести забытой цели. Та пустота, которую вы несли, та беспокойная бессонница, когда вы смотрите в потолок, спрашивая, неужели это все? Это не депрессия. Это не безумие. Это резонанс. Что-то выше пытался связаться с вами, и сегодня это наконец удалось. Космические силы в движении. Судьба склоняется в вашу пользу. Вы можете пока не видеть этого своими естественными глазами, но духовная сфера уже изменилась. Планетарное выравнивание, духовные частоты, божественное назначение – все сходятся, чтобы разблокировать портал процветания, успеха и богатства над вашей жизнью. Я не говорю о суеверии. Я говорю о резонанс, вибрация, которая возникает, когда ваша душа наконец настраивается на голос небес. Вы это чувствовали. Может быть, вы видели повторяющиеся числа 11 часов 11 минут 222 444. Моменты, когда часы мигают с шаблоном, слишком постоянным, чтобы его игнорировать. Или у вас были яркие сны, пророческие сцены, которые будут вас, задыхаясь, с учащенным сердцебиением, с вопросом, почему они ощущались такой реальной. Или, возможно, у вас возникали необъяснимые желания уволиться с работы, позвонить кому-то, пойти в незнакомое место, и вы находили там что-то, нажал после. Это не совпадение. Это божественный шепот, отпечатки пальцев Бога в вашей повседневной жизни, говорящие: «Дитя, ты был рожденный жить в изобилии. И сейчас самое время проявиться». Но давайте говорить честно. Потому что я знаю и знать, каково это – застрять в окопах. Ты ведь молился, не так ли? Не тихие молитвы, отчаянные те, где ты стоишь на коленях на полу в ванной, чтобы никто не услышал твоих слез. Где ты прижимаешься лбом к подушке и шепчешь: «Боже, ты вообще слушаешь?» А потом тишина. Ничего. Счета накапливаются. Двери захлопываются. Отношения рушатся. Как будто Вселенная нажала на паузу в твоей жизни и выбросила пульт. Тебе никогда не было суждено так жить. И мне нужно, чтобы вы поняли кое-что: бедность – это не просто пустой банковский счет. Это пустое сердце. Это просыпаться каждый день, чувствуя себя оторванным от своей судьбы. Это душевная болезнь от того, что тебя не видят, не вознаграждают, не чтут. Тип молчаливого страдания, которое заставляет людей улыбаться на публике и плакать за закрытыми дверями. Это не жизнь. Это выживать. И выживание – это нет ваше право по рождению. Правда. Есть сила, которая борется с вашим прорывом. Да, духовная война реальна. Да, есть силы, которым выгодно держать вас бедными, молчаливыми, маленькими. Потому что в тот момент, когда вы поднимаетесь в свое наследство, вы меняете атмосферу. Вы разрушаете. Проклятие поколений. Вы сеете семена, которые становятся лесами для детей ваших детей. Такая трансформация пугает силы тьмы. Вот почему атаки были такими личными. Вот почему кажется, что вы были целевые.
Потому что вы были. Но враг не осознавал, что атаки только приближали тебя к этому моменту, это сообщение. Этому подтверждению с небес. Потому что ты не проклят. Тебя не проигнорировали. Ты на грани. Враг это знает. Небеса это знают. И теперь ты знаю это. Прямо сейчас шестеренки небес крутятся. Колесо божественного времени вращается. Я говорю сознанием дела, когда говорю, вы не отстаете. Вы не опоздали. Вы именно там, где должны быть, чтобы получить то, что грядет. А то, что грядет, это больше, чем просто деньги. Это тотальная перестройка вашей реальности. Новые люди. Новое место. Новое позиционирование. Тяжесть, которую вы несли, это окончательный вес до твоего возвышения. Но вы должны ответить. Вы должны сказать «да» к моменту, который стучится в ваш дух прямо сейчас. Если вы чувствуете, как огонь шевелится, подтверждение горит глубоко в вашем животе, не заглушайте его. Это небесное «да». Это вибрация вашего наследия, прорывающегося сквозь завесу времени. И послушай, прежде чем мы пойдем дальше, я хочу, чтобы ты заявите об этом моменте публично. Я хочу, чтобы вы заявили Вселенной и небесам, что вы готовы. Если это находит отклик в вас, если что-то в вашей груди кричит «это мое слово», тогда остановитесь прямо сейчас и нравится это видео. Не просто как поддержка, но как акт соглашения. Когда вы нажимаете эту кнопку, вы не продвигаете видео. Вы активация вашего «да». Вы вписываете свое имя в свиток. Вы вступаете в поток божественного потока. Ты даешь небесам знать «я принимаю». Я верю. Я настроен. Видишь ли, мир лгал тебе. Он говорил тебе, что богатство для счастливчиков, для связанных, для избранных, рожденных в привилегированном положении. Но я пришел, чтобы разрушить эту ложь во имя Всевышнего. Потому что ты являются выбранный. Вы являются королевский. Ваше наследство независимо на том, что сделали ваши родители, как выглядит ваше прошлое, или даже на том, что находится на вашем банковском счете. Ваше наследство основано на «кто твой Бог». И Он – богизбыток. Он – богпереполнение. Он не торгует крошками, Он торгует царствами. И то, что Он сейчас изливает, не случайно точка-целевые. Направлено. И ваше имя указано в форме выпуска. Ты был рожден для этого. Ты был рожден, чтобы подняться. Мечты, которые ты похоронил, видения, которые ты отверг, желания, которые ты спрятал от своих собственных уст, они были вложены в тебя намеренно. Они не отвлекают. Они божественные наставления. И вы не можете позволить себе пропустить еще один год, живя ниже своего наследства. Потому что внутри вас есть семя, которое ждало, ныло активации. И то, что вы слышите прямо сейчас, это вода. Это свет. Это божественное тепло, которое заставляет урожай пробиваться сквозь почву. Вы ждали достаточно долго. Вы страдали достаточно глубоко. Пришло время подняться. Поэтому я спрашиваю еще раз, вы почувствовали знаки? Цифры? Видение? Голоса? Тогда поймите это, вы не галлюцинировали. Вы были готовы. Вы были настроены на частоту, которую мало кто достигает. Вы настроены на богатство, процветание, успех, не случайно, освященная оркестровка. Пришло время. Это происходит.
И в следующем сегменте я поделюсь с вами одним из самых недооцененных чудес во всем Писании, моментом внезапного изменения, который точно отражает то, что вы собираетесь испытать. Но вы должны продолжать смотреть, потому что в этой древней истории скрыто ваше личное пророчество. Не останавливайтесь. Мы только начинаем. Почему сейчас? Почему этот видео? Почему этот день, этот час, это священное пересечение во времени? Потому что космическое колесо повернулось. Шестеренки небес зафиксировались в новом положении. Редкая частота, мощная, святая, безошибочная, была выпущена в атмосферу, и она не для всех. Это только для тех, чьи души были калиброваны болью, выносливостью и молчаливой верой. И ты, дорогой, один из них. Вот почему тебя сюда потянуло. Вот почему твои глаза все еще на этом экране. Ты не ищешь вдохновения. Ты стоишь перед своим трансформацией. Ваши трудности никогда не были наказанием, хотя они могли быть чувствовал себе нравиться. Я знаю, какие слезы ты выплакала. Я знаю моменты, когда ты чувствовала себя покинутой небесами, когда твои молитвы отдавались эхом тишины, когда ты смотрела на других, побеждающих, и шептала: «Боже, что насчет меня?» Я знаю смятение, горечь, неуверенность в себе. Но, дитя, услышь это сейчас всеми фибрами своего существа. Тебя не наказывали. Тебя готовили. И откуда я знаю? Потому что я уже видел эту историю. Не только в жизнях вокруг меня, но и в живом Слове Божьем. Позвольте мне провести вас туда. Позвольте мне показать вам, что на самом деле означает ваша боль. В одни царств 17 была вдова, женщина, не похожая на тебя. Она была в режиме выживания до последней горсти муки, до последних капель масла. Она не жила. Она была, ожидая смерти. У нее был ребенок, и она была готова приготовить им последнюю еду. Ее мечты исчезли. Ее надежда иссякла, как и земля вокруг нее, измученная засухой и голодом. Ее жизнь, как возможно, и ваша, ощущалась как одно долгое прощание. «Это все, что у меня осталось, должно быть», она подумала. «Это конец». Но конец был не концом. Это был начало. Потому что в тот момент в ее самой низкой точке появился пророк. Илия. И что он сказал? Он предложил ей жалость. Нет. Он дал ей серебро и золото. Нет. Он обратился с просьбой, которая звучала почти жестокой: «Делать мне сначала что-нибудь поесть». Он попросил у нее последнее из того, что у нее было. Зачем Богу понадобилось посылать пророка, чтобы отнять у женщины, у которой ничего не было? Потому что он не пытался взять. Он пытался активировать. И в тот момент, когда она повиновалась, в тот момент, когда она отпустила последний свой страх и сказала «да» с верой, нефть никогда не иссякала. Мука никогда не кончалась. Она вошла в измерение изобилия, это не имело смысла. Сверхъестественное обеспечение. Чудо, которое не было видно сначала, но однажды выпущено через послушание, остановить было невозможно. Теперь пауза. Посмотрите на свою жизнь еще раз. Сколько раз вы чувствовали себя как та вдова? Сколько раз вы просыпались по утрам, смотрели на свой банковский счет, смотрели на свою жизнь и говорили: «Боже, это все, что у меня осталось». Может быть, у вас осталась последняя сотня долларов. Может быть, у вас нет поддержки. Никто не звонит. Нет запасного плана. Только инстинкты выживания и истощенная вера. Вы можете улыбаться на публике,
но внутренне выготовлю последний прием пищи. Твоя последняя надежда. Твоя последняя попытка. Но послушайте внимательно, ваш момент Элайджи уже здесь. И вот божественная истина, вас никогда не игнорировали. Вас позиционируют. Все в вашем путешествии, предательство, задержка, неудача, путаница, не работала против ты. Это работало для ты. Потому что богатство начинается в душе. Изобилие начинается в образ мышления. И прежде чем Бог выпустит урожай в твои руки, Он укрепляет сосуд твоего сердца. Вот что делали испытания. Они не должны были сломать вас. Они были предназначены, чтобы пробудить вас. А теперь тест заканчивается. Сигнал был послан. Небеса отметили вас. Атмосфера изменилась. И если вы все еще слушаете, это значит, что ваш дух уже сказал «да», даже если ваш разум еще не догнал, к ваш поворот не наступит пребывающий. Позвольте мне спросить вас, сколько знаков должен послать Бог, чтобы вы перестали сомневаться в своей избранности? Сколько раз вам нужно увидеть, как часы показывают 11 часов 11 минут? Сколько ночей вам нужно мечтать о новой жизни, прежде чем вы поймете, что это не фантазии, это загрузки с небес? Как долго вы будете продолжать оправдывать свои инстинкты, свое внутреннее знание, свои божественные подсказки совпадением или воображением? Бог говорил. Вселенная отвечала. Ваша энергия менялась. Но человеческая часть вас, часть, израненная бедностью, отвержением, временем, все еще спрашивает: «Почему я?» Ответ: «Потому что ты готов». И ваш божественный код уже активирован. Вы чувствовали себя по-другому с самого детства. Вы всегда чувствовали, что вас что-то ждет, что-то большое, что-то святое, что-то за пределами обычного пути других. Это чувство никогда не было эго. Это было пророчество. Ты родился отмеченным. Родился избранным. Рожденным нести бремя богатства и использовать его для смены поколений. И да, враг пытался исказить эту судьбу. Через травму. Через предательство. Через циклы нехватки и саботажа. Но знаете что? Ничего из этого не сработало. Ты все еще здесь. И теперь та самая боль, которая пыталась тебя похоронить, стала удобрением для твоего урожая. Поэтому я задаю вам следующий вопрос, и хочу, чтобы вы действительно задумались над этим. Что, если задержка, которую вы ненавидели, была именно тем, что гарантировало вам готовы получить? А что, если отношения, которые вас разрушили, были теми, которые расчистили место для божественного выравнивания? Что, если работа, которую вы потеряли, никогда не была для вас источником, а была просто тренировочной площадкой для чего-то больше? Все вело к тому этот момент. Это божественное пересечение во времени, где твоя душа и твой сезон наконец встречаются. Частота изменилась. Чувствуете? Даже сейчас что-то внутри тебя шевелится, грудь становится полнее, дыхание глубже. Это не вдохновение. Это активация твоего наследования. Код, заложенный в вашем духе еще до рождения. Вы вступили в новую вибрацию, более высокое выравнивание. И с этого момента все должно измениться. Но вы не должны отворачиваться. Потому что в следующем сегменте я вам покажу именно это, как энергия богатства притягивается, как божественный план изобилия разблокирован и скачал в душу, тело и дух. И когда вы это поймете, когда тайна станет откровением, шлюзы откроются. Навсегда. Так что оставайтесь рядом. Оставайтесь голодными. Будьте готовы.
Трансформация – это не будущая фантазия. Это теперь реальность. И чудо, посетившее вдову, стучится в твою дверь. Вы откроете его. Душа не стареет. Он пробуждается. И прямо сейчас пробудился ваш. Не просто для надежды, не просто для ободрения, но для вашего божественное наследие. Ты больше не тот, кем был. Что-то изменилось внутри тебя за последние несколько минут. Что-то открылось. Ты можешь это почувствовать, странное электричество в груди, более глубокая тишина позади твоих мыслей, внутренний голос, становящийся громче и говорящий: «Это реально. Это происходит. Это мое». И это так. Дверь открылась. Чистота твоей жизни вознеся. Сейчас вы вибрируете выше, и никакая сила на земле, во времени или в аду не сможет остановить то, что начал Бог. Но теперь вопрос в том, что вы будете делать с этим пробуждением. Потому что одного пробуждения недостаточно. Вы должны ответить. Вселенная отвечает вам. Духовное царство вибрирует вашим именем, повторяя священное число вашей миссии, код, который могли создать только небеса. И теперь благословение ищет вас. Но получите ли вы его, зависит от того, что вы выберете следующий. Позвольте мне говорить прямо. Есть две реальности теперь стою перед вами. Один из них – это путь, который вы всегда знали: выживание, дефицит, мелочное мышление, промедление, колебание, страх. Другой – этоновая чистота, богатство, легкость, божественный поток, ускоренное время, сверхъестественная благосклонность. Но нельзя идти по обеим дорогам. Нельзя идти в свое божественное будущее, волоча за собой труп своего прошлого. Вы должны выбрать. И чтобы выбрать изобилие, вы должны сделать космос для этого. Пространство в вашем мышлении. Пространство в ваших привычках. Пространство в вашем энергетическом поле. Вы не можете вибрировать на уровне чудес, придерживаясь убеждений, рожденных травмой. Вы не можете ходить в переполнение с мышлением, натренированным выживанием. Вы должны детоксировать каждой духовной лжи, которую вам говорили, и вот где мы сталкиваемся с моральной дилеммой. Потому что настоящая война идет не между деньгами и бедностью. Она идет между правдой и обман. Это между голос Божий и голос страха. Между вашим божественное назначение и ваши усвоенные ограничения. Давайте теперь зададим трудные вопросы. Кто вам сказал, что быть богатым не духовно? Кто убедил вас, что страдание свято, а изобилие – гордость? Кто вселил в твое сердце ложь о том, что тебе придется бороться, прежде чем ты станешь достойным получить? Кто вам сказал, что ваши мечты – это слишком много? Что вы просите больше, чем заслуживаете? Потому что я здесь, чтобы сказать вам, они солгали. Бедность не свята. Нехватка не смирение. Выживание не твое призвание. Богатство – это не жадность и тоемкость. Это язык небес, проявленный в материи. Это доказательство того, что Царство Божие не просто в пределах, но вокруг. И ваше энергетическое поле, теперь пробужденное, выравнивается с этой истиной. Вы не были созданы, чтобы просто пережить месяц. Вы были созданы, чтобы управлять сферами, распространять благословение, чтобы создавать вещи, которые прослужат дольше вашей жизни. Но чтобы это сделать, что-то в тебе должно умереть. Угодить людям. Страх осуждения. Чувство вины за желание большего. Тихий внутренний голос, который говорит: «Может быть, это не для меня». Этому голосу нет места в твоей новой вибрации.
ты уже не тот. Потому что сейчас наступила синхронность. Вы заметили, что странных совпадений становится все больше. Вы думаете о ком-то, и он пишет вам. Вы проговариваете сон вслух, и внезапно появляется соответствующая возможность. Вы начинаете говорить «да» правде своего сердца, и мир начинает склоняться вам навстречу. Это неудача. Это духовное выравнивание. Вот что происходит, когда ваша душа настраивается на божественную станцию изобилия. Итак, теперь давайте перейдем к конкретике. Что должно измениться в вас, чтобы полностью получить благословение? Первый – ваше представление о себе. Вы должны перестать идентифицировать себя как человека, который отстает. Вы не позади. Вы находитесь в божественном времени. Все, что произошло, задержки, разочарования, было не для того, чтобы наказать, а для того, чтобы подготовить ты. Теперь ты сосуд, достаточно сильный, чтобы вместить благословение. Ты не сломан. Ты приправленный. Второй – ваш язык. Не говорите больше о попытках, о надежде когда-нибудь. Язык – это ключ. Ваши слова – это разрешение Вселенной. Начните заявлять «Я богат». «Я готов». «Я выровнен». «Я получаю божественную компенсацию». «Я иду в сверхъестественном увеличении». «Оно течет ко мне сейчас». Произнесите это. Вслух. Часто. Вы изменяете свой мир посредством своей голосовой вибрации. Третий – ваше окружение. Кто вас окружает? Какие голоса наполняют ваши уши? Какая энергия живет в вашем пространстве? Вы не можете рождать судьбу в токсичной почве. Вы должны стать безжалостными к тем, кто имеет доступ к вашей атмосфере. Если кто-то не говорит о жизни, богатстве, видении, они не партнеры в вашем обещании. Отпустите их. Не из ненависти. Исчесть честь для твоего собственного будущего. Четвертое – ваши привычки. Каждое действие, которое вы предпринимаете, либо подтверждает вашу старую чистоту, либо закрепляет новую. Перестаньте ждать, чтобы почувствовать себя готовым. Действуйте, как будто это уже сделано. Богатые люди решают быстро. Изобильные люди благословляют других без страха. Начните двигаться как будущая версия себя. Время изгибается для решающего. И, наконец, пятое – ваша вера. Благословение не всегда будет приходить способами, которые имеют логический смысл. Вы должны верить, когда банковский счет выглядит пустым. Вы должны говорить «жизнь», когда двери закрываются. Вы должны понимать, что богатство не начинается в руках, оно начинается в дух. Вы не принимаете и не верите. Вы полагать, и тогда вы получаете. Дитя, твоя трансформация началась. Вы пока не можете увидеть всего этого, но это уже началось в невидимом мире. Колесо судьбы повернулось. То, что раньше занимало годы, теперь произойдет за недели. Где была засуха, теперь будет ливень. Где была задержка, теперь будет божественное ускорение. Но чтобы получить доступ к полному потоку того, что высвобождает Бог, вы должны стать версией себя, которая может это выдержать. Больше никакого страха. Больше никаких промедлений. Больше никакого ожидания разрешения. Это ваше разрешение. Это ваш зеленый свет. Это подтверждение, которого так жаждала ваша душа. Ты никогда не просто выживал. Ты был очищен в сосуд, который мог нести более священное число вашей миссии активировано.
Ваше энергетическое поле сияет. Ангелы заметили. Вселенная отвечает. Вы больше не находитесь в гармонии с недостатком. Вы вибрируете с наследованием. Теперь вопрос в том, войдете ли вы в дверь или будете стоять на пороге, боясь войти? В следующем разделе я расскажу 7 божественных благословений, которые сейчас разворачиваются в вашей жизни. Каждая из них связана с заветным обещанием, которое Бог вложил в ткань вашей души. Эти благословения не являются гипотетическими. Они активируются действием. И я покажу вам, как занять позицию, чтобы их получить. Так что оставайтесь со мной. Потому что твое божественное богатство не где-то вдалеке. Он здесь. Началось. И это твое. Ничто в твоей жизни не было случайным. Ни задержка, ни разбитое сердце, ни ожидание, ни тишина. Это может иметь чувствовал себе как наказание. Это могло выглядеть как отвержение. Это могло звучать как закрытие двери. Но это было не одно из этих. Это было божественное перепозиционирование. Вселенная, направляемая рукой самого Бога, перемещала части вашей жизни со священной точностью. Не для того, чтобы навредить вам, а чтобы скрывать тебя. Чтобы защитить тебя. Чтобы связать тебя с чем-то таким большим, таким святым, таким необычайным, что если бы он пришел раньше, вы бы не смогли его удержать. Но сейчас время уже не то точка приходящей. Это сейчас точка цунами изобилия уже начал катиться в твою сторону. А ты, да, ты не ждешь благословения. Ты уже в нем. Посмотрите еще раз. Все вокруг вас меняется. Не только в материальном плане, но и в духовном, в энергетическом, в эмоциональном плане. Ваша частота изменилась. Ваша вибрация гудит громче, чем когда-либо прежде с кодами вашей судьбы. Священные обещания, которые когда-то были заперты в невидимом мире, теперь доставляются к вашему порогу. Непредвиденный произойдет. Маловероятно материализуется. Вы не узнаете свою жизнь через 12 месяцев, не потому, что вы мечтали об этом, а потому, что небеса запланировано это. И даже сейчас, когда логика кричит «как?», ваш дух уже знает ответ. Это уже сделано. Итак, позвольте мне раскрыть вам то, что уже начало разворачиваться, 7 божественных благословений, которые теперь приходят в вашу жизнь не как надежды, а как проявление. Примите их сейчас не как будущие дары, но как настоящие истины. Потому что Царство Божие действует сейчас. И прямо сейчас вы уже входите в дверь. Благословение первое. Божественное выравнивание. Ваше прошлое больше не является вашей тюрьмой. Версия вас, которая когда-то устоялась, терпела и задерживалась, была отброшена. То, что когда-то сбивало вас с толку, теперь имеет смысл. Отношения, которые угасли, работа, которая закончилась, объезды, которые вы ненавидели, все это были перестройки. Все, что вы потеряли, было освобождением места для того, в чем действительно нуждалась ваша душа. Вы больше не являетесь назам. Вы находитесь, позиционируете для определенной цели. Благословение второе. Ускоренное восстановление. То, что другим потребовалось 10 лет, вам понадобится 1. Время, которое вы считали украденным, возвращается в кратное. Будет божественное сжатие сезонов. Там, где вы когда-то застряли, теперь вы будете катапультированы. Бог не просто восстанавливает то, что вы потеряли, а компенсирующий вас за задержку. Восстановление не возвращает вас туда, где вы были. Это запуск вас за пределами того, где вы когда-либо думали, что можете оказаться. Благословение третье. Изобилие и обеспечение. Вы не будете беспокоиться о деньгах, как раньше.
Вы не будете просыпаться в режиме выживания, высчитывая, какой счет можно отложить еще на несколько дней. Новое финансовое помазание покоится на вашей жизни. Деньги начнут приходить к вам неожиданными путями, повышением по службе, подарками, инвестициями, божественными связями. Вам не нужно будет за ними гнаться. Вы станете магнит для обеспечения. Не из-за суеты, а из-за выравнивания. Благословение 4. Сверхъестественная мудрость решения больше не будут сбивать вас с толку. Туман рассеивается. Ментальная война заканчивается. Вы начнете слышать божественные указания, ясно, мгновенно и без противоречий. Правильные движения, правильное слово, правильное время. Они будут исходить не от стресса, а от тишины. Вы входите в пространство, где вы будете знать в твоем духе то, что твой разум пока не может объяснить. И когда ты последуешь ему, откроются двери, которые логика никогда не могла. Благословение 5. Священные отношения в ваше племя души активируются. Дни мольбы о понимании закончились. Бог посылает людей, которые увидимся, воз ценю тебя, которые говорят на том же духовном языке и чтят ваше призвание. Больше никаких изнуряющих разговоров. Больше никаких токсичных связей. Божественные партнерства начнут проявляться не только в романтике, но и в бизнесе, наставничестве, дружбе и служении. Вы больше не будете ходить в одиночку. Вам никогда не было предназначено. Благословение 6. Божественная власть, дни съеживания прошли. Сезон извинений за ваш свет закончился. Вы заговорите, и атмосфера изменится. Вы будете двигаться, и двери откроются. Вы идете в божественной власти, не заимствованной, не выпрошенной, а данной. Власть – это не шум. Это тяжесть небес на ваших словах. И люди почувствуют это. Вас позиционируют как стрелка, а не тень. Это не гордость. Это цель. Благословение 7. Вечная милость, куда бы вы ни пошли, вас будет сопровождать благосклонность. В комнатах, в которые вы не ожидали войти. В разговорах, которые вы не планировали. В контрактах, в электронных письмах, в случайных встречах, которые становятся сверхъестественными дверями. Речь идет не о манипуляции. Речь идет о магнетизме. Бог отметил вознесомненная благосклонность. Тот, который заставляет людей выбирать тебя, не зная почему. Тот, который идет впереди тебя и готовит путь. Тот, который ни один человек не может отнять. Все это уже в движении. И вы не ждете этого. Он ждал-то. В тот момент, когда вы пробудились, в тот момент, когда ваш дух сказал «да», небеса ответили. Трансформация началась. Ваши ангелы были отправлены. Колеса начали вращаться. И теперь все ваше энергетическое поле освещено священным сиянием завершения. Ты больше не просишь об этом. Ты живешь в этом. Так что дыши сейчас. Глубоко. Выдыхай старое. Вдыхай правду. Вы уже благословлены. Не только духовно, не только символически, но буквально. И нет, это не всегда будет комфортно. Изобилие поначалу кажется чуждым тем, кто вырос на выживании. Но не бегите от нового только потому, что старое было привычным. Доверьтесь времени. Доверьтесь своему духу. Доверьтесь тому, что ваше сердце уже знает правду, это сделано. Вы не исключение. Вы пример. Ваша жизнь становится свидетельством не только того, что может сделать Бог, но и того, что происходит,
когда душонаконец говорит «да» своему призванию. Наследство ваше. Контракт подписан. Дверь открыта. Трансформация уже здесь. Вам не нужно его зарабатывать. Вам нужно только получить его. Полностью. Без извинений. Без промедления. Без страха. Сдайтесь необычному. Отдайтесь чудесному. И смело идите в неизвестность, потому что то, что ждет вас там, все, о чем вы молились. Боль была реальной. Но и обещание тоже. Битва была тяжелой. Но и благословение было таким же. Ожидание было мучительным. Но награда превосходит всякое воображение. Теперь я прошу вас закрепить этот момент в физическом мире. Выскажите свое согласие. Заявите об этом публично. Пусть ваш голос разнесется по атмосфере. Оставьте комментарий ниже и скажите: «Я получаю все божественные благословения. Я настроен, пробужден и готов». Сделай это не для меня, а для Ты, чтобы объявить свой завет, чтобы запечатлеть эту вибрацию в ткани времени, чтобы духовный мир узнал: вы осознаете, вы бодрствуете и вы согласны. Пусть трансформация продолжается. Ваше чудо уже здесь. Отец Небесный, Святой и Вечный Источник всей истины и изобилия, сегодня я прихожу к Тебе не как нищий, а как дитя обетования. Я прихожу с открытыми руками, с преданным сердцем и с духом, готовым принять наследование, что всегда было моим в Тебе. Я прихожу не потому, что я совершенен, но потому, что Ты совершенен. Не потому, что я заслужил это благословение, но потому, что Ты назначен это благословение. Господь, Ты Бог времени. Ты сказал в Екклесиаст 3, 1, всему свое время, и время всякой вещи под небом, и я заявляю сегодня верой и благодатью, что это мой сезон. Это время, когда все меняется. Это момент, когда годы духовного насаждения теперь выливаются в урожай божественного обеспечения. Отец, Ты не Бог случая, но Бог точности. Ты не теряешь судьбы. Ты не откладываешь то, что Ты предписал. И поэтому я теперь выбираю доверять не тому, что я вижу своими глазами, а тому, что знает мой дух. Даже когда я не чувствую перемен, я верю, что перемена уже происходит. Даже когда мои обстоятельства еще не отражают ее, я заявляю: это уже сделано. Подобно тому, как Ты посетил вдову из Сарепты в час ее отчаяния и превратил ее нужду в изобилие, теперь я осознаю, что каждый момент недостатка в моей жизни был подготовкой к чуду, которое Ты назначил. Вы просили ее отдать то немногое, что у нее было, не брать, а активировать дверь изобилия. Теперь я вижу, Господь, что жертвы, которые я принес, вера, которую я хранил во тьме, слезы, которые я пролил в тишине, все это были семена. И Ты – Бог. Урожая, виноградать, что было посажено в боли. Вы сказали в Исаии 61, 7, «Вместо позора твоего ты будешь иметь двойную честь, и вместо смущения они будут радоваться своей доле. Поэтому в земле своей они будут владеть вдвойне, вечная радость будет у них, и я принимаю это слово сегодня. Я принимаю двойная порция не только в финансах, но и в свободе. Не только в росте, но и в идентичности. Я буду не только богатым, я буду пробудился. Пусть это богатство будет больше, чем цифры в счете Боже. Пусть оно принесет свободу от страха. Пусть это принесет ясность цели. Пусть это станет силостроить, благословлять, восстанавливать, чтобы сделать Твое царство известным через плоды моей жизни. Измени не только мои финансы, измени мою походку.
Измени мой голос. Измени саму энергию, которую я несу. Сделай меня магнитом для чудесного. Пусть мое присутствие увеличится. Пусть мои шаги откроют двери. Пусть мои слова будут весомы. Пусть вибрация моей веры изменит атмосферу вокруг меня. Пусть моя жизнь станет живое свидетельство, что ты еще чтишь послушание, ты еще возвышаешь верных, ты еще венчаешь сломленных красотой. Господь, сегодня я говорю «да». Да чуду. Да той временной шкале, которую вы разработали. Да урожаю, который уже преследует меня. Да божественному призванию, которое я пытался скрыть. До новой жизни, которая совсем не похожа на ту борьбу, которую я пережил. Я говорю «да», даже если пока не вижу полной картины. Я говорю «да», даже если в этом есть что-то сомнительное. Я говорю «да», даже когда мои руки все еще несут тяжесть вчерашнего труда. Я говорю «да», потому что верю, что ты еще не закончил. Второзаконие 8 часов 18 минут. Вы сказали: «Помни Господа, Бога твоего, ибо Он дает тебе силу приобретать богатство, чтобы утвердить завет свой. И теперь я помню, Господь, что эта сила не от меня. Она от Тебя. Она не для того, чтобы прославлять Мое имя, но чтобы исполнить Твой завет в моей жизни. Пусть это богатство несет божественное назначение. Пусть оно будет священным. Пусть оно будет чистым. Пусть оно умножается согласно целям, которые Ты написал для меня с давних времен. Ты Бог, который открывает двери, которые никто не может закрыть. Ты Бог, который готовит трапезу в присутствии врагов. Ты Бог, который называет несуществующие вещи как существующие. Поэтому сегодня я призываю благословение. Я призываю освобождение. Я призываю благосклонность. Я призываю избыток. Больше никаких колебаний. Больше никаких задержек. Больше никакого ложного смирения. Больше никакого духовного саботажа. Сегодня и получать. Ни в страхе, ни в чувстве вины, но в уверенности, в доверии, в выравнивании. Я принимаю, потому что Ты мой Отец и есть давать. Ты мой Искупитель и есть Реставратор. И Ты мой Создатель и есть Автор изобилия. Пусть это богатство теперь станет сигналом Твоей славы. Пусть трансформация, которая начинается во мне сейчас, распространится по моей семье, моим детям, моему роду. Пусть проклятия будут разрушены. Пусть шаблоны будут разрушены. Пусть старые циклы рухнут под тяжестью этого нового благословения. Я избавляюсь от убеждения, что я опоздал. Я освобождаюсь от убеждения, что я недостоин. Я освобождаюсь от убеждения, что мое время прошло. И я стою в вере, заявляя: моя душа пробудилась. Моя судьба выстроена. Мое благословение здесь. Ты Бог, который сказал в Иеремии 29, 11, «Ибо только я знаю намерения, которые имею о тебе намерения во благо тебе, а не на зло тебе, чтобы дать тебе будущность и надежду». Я шагаю в это будущее сейчас. Я шагаю в эту надежду сейчас. Я шагаю в это богатство сейчас, потому что это не просто деньги, это импульс, это миссия, это движение. Запечатай это слово над моей жизнью, Господь. Пусть никакая сила не отменит то, что Ты сказал. Пусть никакое сомнение не заглушит то, что Ты активировал. Пусть никакой страх не пересилит то, что Ты предопределил. Награда не случайна. Обещание не пустое. Чудо не за горами.
это здесь, это сейчас, это мой. Во имя Иисуса, умножившего хлеба, превратившего воду в вино, ходившего по штормам и успокаивавшего море, я заявляю, эта буря закончилась. С этой засухой покончено. И это благословение течет. Аминь. И это действительно так. В тот момент, когда вы услышали это сообщение, внутри вас что-то пробудилось. И это была не просто надежда. Это была не просто мотивация. Это была память. Воспоминание о том, кем вы являетесь. Действительность. Версия тебя миллионера, сильная, ясная, божественная, изобильная, восстала из сна. Версия тебя, которая всегда была скрыта под слоями страха, стыда, задержки и ограничения, теперь встала. И она не может вернуться в сон. Ты больше не тот, кем был. Вы все еще можете смотреть на ту же мебель, носить ту же одежду, проверять тот же счет, но ваша идентичность изменилась. Вы вступили на новую территорию. Новая чистота. Новый авторитет. Тот, который не просит благословений, он ими командует. Тот, который не гонится за деньгами, он их притягивает. Тот, который не ждет разрешения, он движется с божественным поручением. И теперь вопрос не в том, если ты получишь то, что было обещано. Единственный вопрос – будешь ли ты ходить так, будто это уже твое? Потому что это так. Вселенная уже подтвердила это. Небеса уже поставили на это печать. Ваше наследство больше не является концепцией. Это живая вибрация внутри вас. С этого дня вы должны разговаривать как миллионер. Говори о жизни. Говори о видении. Говори о процветании, даже если твой голос дрожит. Даже если твое окружение еще не догнало тебя, говори с места обещания. Вы должны ходить как миллионер. Поднимите голову. Расправьте плечи. Двигайтесь как человек, который знает, что его следующий шаг предопределен. Входите в комнаты, как будто вы принадлежите им, потому что вы им являетесь. Не из-за полномочий, а из-за звонок. Тебя призвала большая сила. Комната – это не одолжение, ты являешься одолжением, входящим в комнату. И прежде всего, вы должны вибрировать как миллионер. Ваша энергия должна заявить о том, что ваши уста еще даже не произнесли. Пусть ваш дух гудит в резонансе божественного богатства. Пусть ваша осанка несет тяжесть Божьего обещания. Одно ваше присутствие должно изменить атмосферу. Вот что значит быть помазан на изобилие. Он уже завершен в духе. Теперь реальность только догоняет. Банковский счет последует. Возможности последуют. Недвижимость, платформы, партнерство – все это придет. Но основа вашего богатства не бумага. Это не цифры. Это не то, что вы видите в зеркале. Это ваша энергия. И ваша. Энергия теперь полностью выровнена. Сделано. Ты не становишься. Ты являешься. Ты не ждешь. Ты иметь. Ты не надеешься. Ты знать. Ты не спрашиваешь. Ты получили. И это то, что отличает тех, кто мечтает о изобилии, от тех, кто воплощает это. Способность действовать с верой, как будто это уже так, потому что это так. Итак, возлюбленные, пришло время вставать. Поднимайтесь так, словно весь мир наблюдает за вами, потому что так оно и есть. Поднимайтесь, словно вы несете ответы, потому что так оно и есть. Поднимитесь, словно вам в руки дали ключ, потому что так и есть. Вся траектория вашей жизни изменилась.
Энергия бедности, задержки, дефицита и страха больше не имеет законного доступа к вашему будущему. Ваша временная шкала сместилась. То, что раньше занимало годы, теперь займет дни. То, что раньше требовало силы, теперь потребует потока. То, что когда-то было заблокировано, теперь будет открыто не вашим усилием, а вашим выравниванием. Вы уже внутри божественной волны изобилия. Цунами не обошло вас стороной. Оно нашло вас. И оно здесь сейчас, разрушая все барьеры, которые вы когда-то считали реальными. И когда оно накроет вас, ваша единственная задача – скажи «да». Да новым привычкам. Да высшему видению. Да тому, чтобы тебя видели, выбирали, почитали, чествовали. Да, возможности проходить через двери, которые вы раньше считали слишком большими для вас. Да, вы станете первым в своей семье, кто разорвет цепочку. Да, вы станете первым в своем роду, кто прикоснется к богатству, достигшему уровня наследия. Да, выходу из сферы выживания и переходу к священному расширению. Да, потому что это уже написано. Да, потому что он уже запечатан. Да, потому что это уже сделанный. Вас не просто благословят. Ты являются благословения. Вы не просто привлекаете богатство. Ты являются аббатство, источник, магнит, сосуд. Итак, теперь всеми фибрами своего существа поднимитесь к этой истине. Произнесите это вслух. Заявите об этом в комментариях. Скажите: «Я – версия себя миллионера». Это сделано. Я хожу в божественном богатстве. Не просто думайте об этом. Провозглашайте это. Закрепите это. Закрепите это на временной шкале своей жизни, привнеся это в мир своими словами. И если это послание глубоко проникло в ваш дух, то знайте, это не конец. Это начало совершенно нового измерения. Поэтому не уходите, не приняв мер. Подпишитесь на этот канал, чтобы не пропустить следующую загрузку с небес. Будет еще больше откровений, больше инструкций, больше активаций. В следующем сеансе я раскрою, как поддерживать это чудо в течение следующих 90 дней, как зафиксировать частоту благосклонности, чтобы никогда не вернуться к духовному банкротству. Вы не хотите этого упустить. Включите уведомления. Присоединяйтесь к сообществу. Выразите свое согласие в комментариях ниже. Ты воскрес. Теперь оставайтесь на ногах. Мир ждет вашего вознесения. И мы, это племя, этот божественный круг, эта пробужденная семья, мы поднимаемся вместе с вами. Настало ваше время. Теперь твоя очередь. Это твоя правда. Это написано. Он запечатан. Сделано. Теперь иди. И пусть чудо свершится.